Давайте. А можно нам алкогольный ман? Вот так вот, да? Вот так вот? А вот этот кто? Ты? Нет. Как нет? Ну давайте все вместе. Ну давайте. Давай, давай. Так не надо, надо созвучно, чтобы слышно было. Трофим. Просто брякать и все. Давайте еще. Брякать будешь знаешь где? Ну, я не знаю. Отходи, отходи. Нет, давай я теперь в эту. Так, Валера, попробуй. Должны будем брякать на 43. На две сразу. На две сразу.